ओम श्री गुरुचरण कमलेभ्यो नमः। ओम श्री मातृपितृचरण कमलेभ्यो नमः। नीलाम्भुज श्यामलकोमलाङ्गम् सीता समारोपितवामभावम् पाण्डौ महासायकुचारुचापम् नमामि रामं रघुवंशनाथम् अतुलितबलधामम् हेमशैलाभुदेहम् धनुजीवन् कृशानं ज्ञानिनामाग्रगण्यम् सकलगुणनिधानं वानराणामुदीशम् रघुपति प्रियभक्तम् वातजातं नमामि। ओम श्री राधा रामचंद्राय यो नमः। भगवान रामचंद्र की जय। श्री सीताराम नाम महाराज की जय। गुरुदेव भगवान की जय। जय जय श्री सीताराम। श्री सीताराम। Shri Sitaram, Guru Maharaj Ji. So, starting from today evening, our Pitri Paksha. С сегодняшнего вечера в некоторых регионах с ночи наступает полнолуние. И с этого полнолуния наступает время, специальное время Питри Пакша. So, we will know who is this Pitri and what is this Pitri Paksha. Мы должны знать, кто такие Питри и что обозначает Питри Пакша. Yeah, Pitri is our like relatives. Питри — это наши родственники, предки. Okay. Not our relatives in this life, our relatives about our past life and previous life also. Мы знаем наших предков, мы знаем наших родственников в этой жизни, в предыдущей жизни, и, может быть, в одной из жизней, которая шла до этого. Да? Ну, обычно мы знаем вот этих 3 поколения. Who knows who we were in our past life? Но кто из нас знает, кем мы были в наших предыдущих жизнях, в наших прошлых жизнях? Maybe we were in our past life some animals. Возможно, мы были в форме животного в нашей прошлой жизни или, например, в форме птицы. So we have had their family. Соответственно, у нас были наши семьи. Вот даже будучи в телах животного, птицы, у нас была семья, у нас были какие-то родственные связи с теми всеми дживами, душами, которые нас окружали. Understood? Это понятно? Yeah. And
why we have to offer for our pitris? Why? И почему мы должны предлагать что-то нашим питри? Почему? We have like in our life like we receive some energy from demigods, В нашей жизни мы получаем энергию от деватов, от полубогов. yes, and we receive energy from rishi, Мы получаем энергию от великих мудрецов, которые благословляют нас, да, риши, великие души. and we receive power from our pitris also. И, конечно же, каждый человек получает эту энергию, жизненную силу и благословение от своего рода, от своих предков, от своих питри. So like we will see as like according the Vedic tradition. Мы можем увидеть, что согласно ведической традиции, According to Vedic tradition, this our Veda, like people born children. мы знаем, что люди рождают подобных себе, то есть продолжаются в потомстве. Why they born children? Почему мы рождаем себе подобных, почему мы рождаем детей? We have according Veda, 4 ashram. Brahmacharya ashram, Grihastha ashram, Vanaprastha ashram, Sannyasa ashram. Согласно ведической традиции, у нас существует 4 ашрама или устоя жизненного, да, к которым человек всегда принадлежит. Это или брахмачарья, или грихастха, или ванапрастха, или саньяси. Саньяса — это высший устой, который не всем позволено испытать, то есть когда душа имеет такой уровень, что может уйти в отречение от материального. You listen in Veda also, and from many Brahmanas and many gurus, Grihastha ashram is a first biggest ashram. Great Вы, конечно, ashram. слышали очень много от ведических лекторов, что самая базисная основа среди всех этих 4 ашрамов, устоев жизненных для людей, это грихастха, то есть семейные люди. Почему это основа для этой жизни на земле? Именно грихастха ашрам, когда люди состоят в браке, состоят в семье и, соответственно, производят потомство. Why this ashram is biggest ashram? Because in Почему this ashram этот ашрам самый большой и самый get такой married, основной? Потому что здесь люди женятся, да, то есть бракосочетаются, делают семьи. after get married, he born some children. После того, как они поженились, они рождают детей. When he left his body, he gives their everything to their children. It also is a rules of the law. И это тоже закон жизни такой, что после того, как в семье старшее поколение уходит, да, то есть человек покидает свое тело, он все, что у него было, оставляет своим потомкам, да, то есть это закон жизни. Он по наследству все передает.
So, according this law, we receive everything from our parents. Like your father have two children. When he left his body, he has his properties. So usually this property you will receive according the law also. Вот даже в материальной жизни вы понимаете, что, например, если у отца было двое детей, то после его смерти все имущество, которым он владел, переходит обеим его, например, сыновьям, обеим его детям. Даже согласно закону материального мира, да, то есть юридическим законам, будет именно так. То есть дети получают от отца в этой жизни So всё. according his karma, this all like our relatives left their body according their karma, they receive some birth, maybe some different births. И вот все наши родственники, которые ушли ранее в мир иной, оставили свои тела, они получили или новое рождение согласно своей карме, или какую-то другую участь, как им было положено это сделать. Maybe they have some good karma, they can receive some paradise. They have some karma, they receive some another lok, swarga lok, mrityu lok is this earth. They have like hell according his karma. If they have not good karma, they got some hell, or they got some like so many planets according the Vedas we have. So according our karma, we born in this planet. Согласно ведам, душа после того, как она оставила свое тело, получит дальше свое развитие или продолжение существования на той планете, согласно ее карме. Если это была хорошая карма, она может идти в рай, на райские планеты, их тоже есть несколько уровней. Если же карма не позволяет этого делать, душа может переродиться на земных планетах вот этого среднего нашего плана. Здесь тоже есть много планет, не только одна наша Земля. Или же, если настолько карма отягощена, что эта душа уже не имеет возможности исправиться, да, то она идет на нижние миры, идет в ад, на адские планеты, и там тоже должна пребывать согласно своей карме определенное количество времени. So, like, okay, that parents, they earn all their life a lot of money and they collect this all money and they gave this everything, their house, their car, their everything, they left for us and we using this thing. Например, давайте возьмем пример с материальной жизни. Да, умирают родители, и они все оставляют детям, оставляют нам, говорит Гуру Махараджи, оставляют дом, оставляют деньги там на счету, оставляют машину, оставляют абсолютно все. Кому? Оставляют своим нащадкам, своему потомству, своим детям, да, то есть и согласно ведической традиции, и согласно законам материального мира, юридическим законам, это все получат их потомки. Until that moment they have body, they can use this money and this everything, all material things they can use. But when they left body, they cannot use nothing, zero. И вот эти, например, родители в нашем примере, пока они живы, они могут пользоваться всем этим, вот теми деньгами большими, которыми они заработали, этим домом, этой машиной, всеми этими благами они пользуются, пока они в телах. Но когда они оставляют эти физические тела, они не могут использовать это ничего. То есть они все это оставляют.
if we receive something from our parents, so we have to use some part for them also. И вот если мы получаем от наших родителей что-то, имеется в виду, вот получаем вот это наследство, то какую-то часть мы просто обязаны предоставить и им, то есть отдать им, использовать для них. And this is a special, this 15 days is Pitru Paksha, special for our relatives, for our Pitris. И вот эти 15 дней Питри Пакша – это именно то время, которое специально отведено для наших ушедших родственников, для наших Питри. And people like are facing, many people you will see in their almost devotees in our group have, they are astrologer. Some is like a very big astrologer, they knows everything about astrology, but some people not know more, but little bit everybody knows. В нашей группе так много астрологов, ведических астрологов, Джьотишей, говорит Гуру Махарадж, больших астрологов, он сказал, которые знают очень хорошо все, но некоторые люди, некоторые наши преданные, может быть, имеют не совсем большие знания, да, в этой части астрологии. Okay, like you are very good person, as like an example. Например, пример, да, вы очень хороший человек. You like collect a lot of money in your life. И вы насобирали на протяжении всей вашей жизни очень много денег. Заработали, накопили каким-то способом, у вас появились эти деньги. And you not spend this money and you have some desire, maybe in future I will spend this money and I will like live with this money, very luxury life. И, возможно, да, вы как-то себя ограничивали, в чем-то ущемляли себя для того, чтобы их насобирать, эти деньги. И в мыслях у вас было то, что вот в будущем я заживу красивой, роскошной жизнью, именно расходуя все эти мои накопления. Suddenly happened some incident and that person left their body. Но вдруг, например, случается происшествие, да, то есть внезапно, как это бывает в жизни, и вот этот человек теряет свое тело, да, то есть уходит в мир иной. Then their children like took this all money and used themselves. И тогда дети этого человека, да, который умер, берут все эти накопления и тратят на себя. Beginning this collecting all money, he not do very good karma, therefore he got some help. И вот, например, этот человек на протяжении всей своей жизни не делал хорошую карму, да, то есть как-то вот копил эти деньги не совсем честным путем, поэтому он уходит, душа его уходит в ад, на адские планеты. That person is suffering a lot of inside the hell. И, конечно же, эта душа страдает очень сильно за свои грехи в аду. You remember one time I was like discussing about the 5th canto of Srimad Bhagavatam. There is many stories about the hell. Помните, я вам рассказывал 14-ю песнь Шримад Бхагаватам, где рассказывается про все уровни адских планет и полностью описывал, что на какой планете происходит, за какие греховные деяния. Это есть у нас в записи. Да. Like people goes to hell and live there many 100,000 years. There is no end.
И люди туда попадают, имеется в виду души, туда попадают на сотни тысяч лет страданий, да, то есть как бы не на какой-то короткий период. Many kinds of hell is like this. There is some like a well. There is a lot of water. Inside this water have million creature. In this million creatures, like a Yamdut, put that person inside this hell. And this is small creature eating their body, and many kinds of hells is like one hell, yeah. Вот для примера только один вид ада, да, говорит Гуру Махарадж. Например, что есть какие-то емкости, и туда погружается вот это тело. Вот эта душа получает тело согласно тому типу ада, куда она попадает. Поэтому тело будет соответствующее, да, то есть и вот это тело Ямадуты, которые служат богу смерти Ямараджу. Каждый раз, если только человек пытается как-то вынырнуть оттуда, да, то есть с этой емкости, они дальше его как бы прибивают туда, где много-много, например, Гуру Махарадж говорит, каких-то насекомых, которые кусают, да, то есть и вода, и насекомые, и не позволено, понимаете, тело такое, что будет испытывать страдания, да, ну а что ему делать, да, то есть как бы такая задумка Господа, да, то есть чтобы When выдержала вот эти все испытания, но очень страшные испытания, которые длятся сотни тысяч лет. when this Pitrupaksha comes, so all like Pitris waiting for their family, maybe their family will offer them something, then they can like receive another good birth, another good body. И вот когда наступает время Питри-Пакши, то есть вот этого времени для предков, все предки ждут, что, может быть, их наследники, да, их семьи сделают для них что-то в это время, сделают им подношение, сделают им какое-то служение для того, чтобы они получили другую участь, чтобы вот это как-то поменять, да, то есть там, где они находятся, особенно если это в плохих таких условиях. In this Pitrupaksha, like many, like devotees, like preparing something for their parents. So people like go out from this hell, 1 person, 2 person, 3 person, and some Pitis is waiting. Maybe my family also will do some like something for us, some event, some like offering for us, and we also can receive, and we can receive some another way. As like example, small children. When I remember my story, when like we have to like empty school, like 5 o'clock, all person goes to school to their house. Then sometime my parents comes late for take me, so I was waiting when my parents will come. Like this, our Pitris also waiting for us, maybe when they are like family members offering something for them, they also are waiting. И вот Гуру Махарадж говорит, что, возможно, наши родственники смотрят, как, например, родственники других людей делают что-то для них, и они уходят, ну, скажем, из этих адских планет, да, то есть уходит, говорит, один, уходит второй, уходит третий, а эти души просто смотрят, наблюдают за этим и думают, когда же освободят нас, когда же для нас делают наши семьи что-то, какое-то мероприятие, да, то есть какое-то служение. И Гуру Махараджи приводит историю со своего детства. Он говорит, наша школа оканчивалась в 5 часов вечера каждый день. И вот однажды случилось так, что мои родители не заехали за мной в 5 часов. И говорит, я помню вот это чувство, когда ты наблюдаешь, что другие дети уходят, их забирают их папы, мамы, не знаю, бабушки, дедушки, вот. А ты остаешься и просто наблюдаешь за тем, что кто-то делает для других, да, а для тебя
а для тебя это не сделано, да, то есть как бы насколько вот чувства вот этих душ, да, то есть как бы насколько они утончаются в этом отношении, они очень ждут, что их семьи сделают для них что-то. Мгм. And like when we born in our life, so you will see many people have this Pitri dosha. И, конечно, когда мы рождаемся здесь в нашей жизни, и в этот период, период деградации, да, упадничества и полностью разложения Why people каких-либо have this Pitri принципов, dosha? у нас, у многих есть питри доша. Ну, это общее название питри доша. Сюда входит и питри, и матри, потому что это общее, как питри не как отец, а как предки все, да, то есть это именно как проклятие предки. Почему, говорит Гуру Махарадж, люди получают эти питри доши в свои гороскопы? Ну, а гороскопы, вы же понимаете, это наш как бы кармический паспорт, да, где записана наша карма. Мгм. Like in this life, we receive so many things from our parents, and we use this everything in our this life, and then we born in another life, then we will have Pitri dosha. It means in our past life we used to our Pitris all thing in our life, but we not give them back, and we born in this life, therefore we have this Pitri dosha. Pitri dosha means we will offer something for our Pitris, then our Pitri dosha will be finished. Это обозначает лишь одно, что мы пользовались теми благами, которые нам давала наша семья, давали наши родители, наши предки. Мы это использовали, но ничего не давали им взамен. И поэтому, когда есть такое положение вещей, да, то есть человек в следующем своем рождении получает эту питри дош, то есть проклятие предков, когда нарушен вот этот баланс принятия и отдачи. Да, то есть что-то мы брали. Вот Гуру Махарадж привел пример, например, мы пользовались, говорит, всеми вещами своих родителей, своих, например, бабушек и дедушек, они нас всем обеспечивали, мы спокойненько этим пользовались, использовали и ничего им не отдавали. Да? Вот. И если человек так живет, то в следующей жизни он получает вот эти доши, вот эти питры доши. Угу. So, И, соответственно, Гуру Махарадж, и, соответственно, необходимо, что сделать, сказал Гуру Махарадж, необходимо им вернуть этот долг, да, и тогда вот эта питра доша закончится. Yes. Yes. So, we have in our life our Pitri in this like hell, and they are not so much happy. Therefore, they give to us a lot of problems. Even we are their children. As like an example, you love to your all children, but you are suffering as like some person is very ill. They are at the bed, yeah, they cannot move. Until this moment, their children is like getting a lot of fun. That time, even parents also have jealousy to their children because they are suffering and they getting fun, they getting enjoy. Therefore, they give them a lot of problems. Гуру Махарадж говорит, что можно привести такой пример, что, например, если у вас есть дети, и вдруг, например, вы заболели, да, и ваши дети вам не помогают, а идут развлекаться, как бы, ну, как-то наслаждаться жизнью, да, проводить свое время в других каких-то развлечениях, вот, а в это время как бы вот родитель страдает. И что получает ребенок? Ребенок получает тоже страдания. Тоже, такая же параллель можно здесь провести, что если мы не отдаем наши кармические долги нашим предкам, мы будем страдать, потому что они как бы недовольны нами, да, то есть они посылают вот это недовольство, которое выражается в проблемах в нашей жизни, с которыми мы сталкиваемся. Yeah. So we should like offer in this time for our Pitris. Then they, if like in this condition at this time,
if their children start to serve for their parents and they get good health, then they become so much happy and they want to give them everything. И вот как бы с нашего примера что следует, что если вдруг эти дети, ну, как бы осознали свою ошибку, начинают помогать этому родителю, который находится в затруднительном положении, да, то есть там заболел, что происходит в итоге? Как только эти дети помогают, родитель благословляет, то есть не надо руку поднимать, не надо что-то делать, благословляю тебя, то есть это законы Бога, да, то есть эта энергия всегда идет, всегда циркулирует, всегда в обмене находится. И эти дети получают родительское благословение, и у них все хорошо становится в жизни, да, то есть как бы моментально, тут же, да, то есть как бы как только они вот сделали, совершили такой поступок, они получили благочестивую карму, получили поддержку, благословение родителей. То же самое можно сказать и про весь наш род, когда мы делаем для наших предков что-то. People have facing a lot of problems as like accidents, many kinds of illness, like they lost their business not going very well, and like people have not like a happiness by their family, people have not satisfaction between two husband wife, mother children, father children, and like family have a lot of like good things, but they not have a satisfaction, not happiness. This is all everything by Pitri dosha and this blessing from Pitris. Yes. Veda is telling, not me telling this. И вот Гуру Махараджи говорит, Веда говорит, не я говорю, что сейчас у людей очень много проблем. С кем-то случаются какие-то несчастья, там, не знаю, транспортные происшествия. У кого-то теряется здоровье, да, постоянные какие-то проблемы, болезни. У кого-то не идет бизнес, и очень все плохо с деньгами, с финансовым благосостоянием. У кого-то проблемы между мужем и женой в семье, да, кто-то вообще не может этого мужа или эту жену найти и жениться, выйти замуж. У кого-то проблемы с детьми, между там, матерью и детьми, между отцом и детьми. То есть очень-очень много разнообразных всяких проблем. Почему так происходит? Как бы львиная доля всех этих проблем как раз состоит в родовой карме, в карме рода. И говорит Гуру Махарадж, это не я говорю, это говорит так Веда, что мы получаем это, потому что есть вот эти проклятия нашего рода, проклятия наших предков по материнской и по отцовской линии. Yes. Even you will see like children not obey to their parents, even disciple not obey to their guru, nobody not obey to no one person. Why? Because here also is some kinds of like this blessing from Pitris, because they not have a consciousness, yeah, they not have a like their belief on spirituality. Гуру Махарадж говорит, вы можете сейчас наблюдать, что очень много детей в наше время не слушаются своих родителей, вне зависимости от их возраста. Да? То есть мы, согласно ведической традиции, всегда должны слушать старших, да? То есть как бы должны слушать старших. Очень много учеников не слушается своего гуру. И здесь Гуру Махарадж улыбнулся. Да? Почему, говорит, он так происходит в это наше время Кали-юги? Это и есть вот это влияние этих проклятий предков. А почему, говорит так? Потому что у человека нет чистого сознания, у человека нет понимания всех этих вещей. И это сознание как-то затуманивается вот этими проклятиями предков, да, то есть как бы они шлют вот эту негативную энергию, они не удовлетворены, соответственно, человек
не поступает в этой жизни правильно, и эти проблемы накапливаются, да, как снежный ком, все больше и больше и больше. Астрологи могут это увидеть в гороскопах, не знаю, там бабушек, дедушек, потом ваших родителей, потом вас, потом ваших детей, что эта проблема копится, если она не решается, да, то есть она усугубляется. So I hope you understood very well about Pitrupaksha and Pitrdosha. Я надеюсь очень сильно, что вам стало понятно об этом периоде Питри-Пакша и о Питри-Дошах. Okay, so we discuss how to do this organization for our Pitris in our house. И сейчас мы с вами поговорим, как мы можем организовать ритуалы в этот период времени, в период Питри-Пакша у нас дома, в домашних условиях. Okay, so we will do as like we will take some picture of our like some Pitris. Мы можем взять фотографии наших ушедших родственников. Actually, we doesn't know our all Pitris, maybe Pitris from this life, Pitris from our past life. So we can take one more pictures of our Pitris as like grandfather, grandmother, someone else like this, yeah. Конечно же, мы не знаем всех наших Питри. Максимум, что мы знаем, говорит Гуру Махарадж, это вот в этой жизни, да, тех, кто ушел. И может быть, как бы то поколение, что еще перед этим было. Ну хорошо, возьмем какие-то фотографии, что у нас есть, там наших родителей, если они ушли, и наших бабушек, дедушек, да. In front their picture, we offer one lamp, candle. И мы перед изображением нашего ушедшего родственника предлагаем свечу. This candle we will offer 2 times, like 1 time in the morning time and 1 in the evening time. И благоприятно это делать дважды в день на протяжении всего этого периода Питри-Пакша, утром и вечером, предлагая по свече. Okay, and then we offer him like a rice milk. Райс Кхир. мил, кхир, ага. И мы готовим для наших предков кхир, то есть рис с молоком, кашку такую. If we have possibility, so make some fire and 5 times put this kheer inside this fire. Если бы у вас была возможность сделать огонь, 5 раз этот кхир можно было бы предложить в огонь. So first, what we will do, like take their picture, 1 deepa lamp, 1 glass water. И вот как бы, ну, давайте, говорит, все сначала повторим, что мы делаем. Ставим изображение нашего ушедшего предка, ставим перед ним дипу, то есть свечу, и стакан с водой. And like you see every day, I used to this thing in our yagya like a flour, rice, turmeric powder, and deepa, and some fire for like offering. И вот все те вещи, которые предлагаются на яге, вы, наверное, замечали, говорит Гуру Махарадж, вы можете тоже предлагать вашим питри. То есть это рис, это цветы, это турмерик, то есть куркума, и огонь, зажженный огонь. So we can like do our puja like this: first offering lamp, Предлагаем and сначала свечу, put some chandan on their like forehead of their pitris.
После этого делается предложение чандана, то есть нанесение тилаки. Вы пальчиком безымянным касаетесь куркумы и ставите точечку на лоб вашего питри на фотографии, как мы делаем, например, когда делаем пуджу божествам. And in some like bowl, we will take some rice and like bowl rice, and we will see that rice, like this is our all pitris of our all generations. Мы готовим какую-то емкость с рисом, и вот этот вот рис будет являть собой как все наши питри, всех наших поколений, которые были. And we can offer them like turmeric powder, rice, and some bhoga, and this is like a for pujan, and we will do tarpan also every day. Guru Maharaji, can you repeat that we preparing some bowls of bowl of rice as like symbol of all our pitri? You are right. Mhm. And we will like offer this pitris like kurkuma, like Yes. this in this pitris. Мгм. And Вот смотрите, sorry, Гуру Махарадж, I need to translate to people. Я еще раз переспросила, чтобы я правильно все поняла. То есть у нас есть емкость, куда мы насыпали рис, и это будет символически обозначать всех наших питри. И это будет использовано именно для процесса делания пуджи, да, то есть мы вот этим рисинком, как всему нашему роду, начинаем делать подношения, да, то есть как бы Гуру Махарадж говорит, можно туда предложить куркуму, как мы делаем, да, то есть как бы чандан, да, то есть как бы предлагаем огонь, то есть это используется именно символически, как весь наш род. Yes. yes, so yeah, and we will like offer turmeric powder, rice, and we offer some bowl of kheer. И вот мы этому предлагаем, смотрите, еще раз предлагаем им рис, то есть рис это как символ всех, но как бы потом предлагаем щепотку риса, предлагаем свечу, предлагаем турмерик, куркуму и предлагаем хир, то есть уже вареный рис, вареную сладкую кашку. And after this, we do like tarpana. How to do tarpana? I tell you. И после этого мы можем делать тарпану, то есть особенный ритуал, специальный для предков. In some bowl, we will take some water, milk, black sesame. Берем емкость, в которой будет в этой емкости водичка, молоко и черный кунжут. And we will take some kusha. You know kusha, Krishna Priya? I know, but it's impossible for our, it seems to me, land. Трава куша используется здесь. Я говорю, что в Индии есть трава куша, но как бы найти в наших землях, в наших странах траву куша, я не знаю, где можно. Okay, so no problem. They not have a kusha. Women also can do this. It is not only men can do this. Women also can offer for their pitris. Like. И сейчас говорит Гуру Махарадж как бы важную вещь, что раньше вот эти все ритуалы делались только мужским полом, да, только мужчинами. И вот сейчас он говорит, это могут делать и женщины. Like first we will offer for rishi. Сначала мы должны предложить это риши, то есть мудрецам, великим возвышенным душам, которые, в общем-то, держат все это мироздание, да, своими благословениями. Поэтому сначала предлагаем риши. We offer for rishi because from rishi we receive divine energy.
Да, потому что именно от них мы получаем вот эту божественную энергию, да, то есть только по их милости, по их благословению к нам приходят знания, нам что-то открывается, какая-то милость к нам приходит божественная, да, в нашу жизнь. Поэтому мы предлагаем великим Риши. We have this all knowledge, Vedas, Shastra, and know to about God. This is we receive this everything from Rishi. Therefore, we have to first offer to Rishi. Да, и вот то, что я вам сказала сейчас, Гуру Махарадж подтвердил и произнес еще раз, что иметь духовные знания, читать веды, получать благословение учителей, получать духовного учителя, да, это все мы имеем только вообще знать, что есть Бог, да, то есть как бы иметь вот это знание. Это все мы получаем только по милости и благословению Риши. Так говорится в Священном Second, we Писании. offer for demigods. И сразу же после этого мы должны предложить полубогам. Why we offer for demigods? Почему мы должны и предложение делать для полубогов? Demigods, because like we receiving energy from sun, but we not give him back. We receiving electricity from government. We have to pay every month like their bill. Потому что мы пользуемся всеми естественными энергиями, что существуют в природе, например, энергией солнца, ветра, как бы вся наша жизнь, да, но мы никогда не платим солнцу за то, что оно светит, за то, что у нас есть день, за то, что у нас есть тепло, да, за то, что мы можем жить и так дальше. То есть Гуру Махарадж говорит, вы платите по счетам ваши коммунальные услуги, да, за электричество, за свет, за воду, но в природе мы не отдаем этот долг и почтение не выражаем деватам, полубогам, которые заведуют всем этим. Yes, and all demigods like Varun Dev, we receive him water. Indra Dev, we receive him water. Like Yamraj, after death, he will help to us. And like Surya, Sun, Moon, Shani, Rahu, Ketu, all 9 planets is like our demigods. И сюда к деватам, к полубогам относятся и 9 планет наших, да, 9 грах. То есть это и Сурья, Солнце, и Чандра, Луна, и наш любимый держатель кармы Шани, Сатурн, и Раху тоже не менее любимый, да, и Варуна Дев, который ведает всеми водами, и Индра Дев, который посылает нам небесную воду в виде дождя. Поэтому все они должны получить должное уважение и почтение с нашей стороны. Then we offer for our Pitris. И после этого, как мы проделали это для Риши и для полубогов, мы можем предлагать для наших Питри. Pitri is our relatives, our this life or past lives relatives. They are Питри для всех Питри в этой жизни, в наших предыдущих жизнях, то есть предлагаем всем нашим родственникам. like our Pitris, mother, father also is our Pitris because they give to us this birth. Everyone, mother, father, bore their children and grow them up and spend a lot of their energy, their money for their study and everything, yeah. Yes, of course. И, конечно же, и наш отец, и наша мать — это наши Питри, говорит Гуру Махараджи, потому что они дали нам это физическое тело, да, то есть они дали нам это рождение, и они очень много вкладывались в нас. Это и материальных сил, и душевных сил, да, потому что, говорит Гуру Махарадж, они ночей не спали, они нас растили, они нас обучали, они тратили на нас деньги для того, чтобы нас вырастить, и другие ресурсы очень много тратили. Каждый знает, кто родитель, сколько необходимо для того, чтобы вырастить ребенка.
So, last we offer for our this Pitris. Потом мы Understood? предлагаем в конце предложение для наших питри. And in this Pitri Paksha, we should offer to our Pitris white flower. И вот на протяжении Питри Пакша для наших Питри желательно использовать белые цветы. And Java also, Java is like a wheat. There we make Java, chapati. это пшеница. Мгм. Like a grain of wheat, or how we can... Да. Мгм. Да. Именно зерна пшеницы. Wheat, sesame, black sesame, white Вот rice, именно, что используется, смотрите, используется пшеница, используется черный кунжут, используется белый рис, milk, молоко water. и вода. Okay, we can like offer them this thing, or maybe sometime we every day this job is for 2 weeks, so everyone cannot stay every day in their home. If they are in outside, so what they have to do? У нас здесь есть два пути, как мы можем это все с вами проделать, говорит Гуру Махарадж, потому что у вас тут же появится вопрос, если как бы у меня нет времени и не могу я этим всем заниматься, да, потому что нахожусь там на работе, не дома, что мне делать? Our many devotees, they have every day their job and they goes every day early morning to their job. У So нас they очень can много take преданных, some bowl. которые очень сильно заняты с самого утра, потому что необходимо добираться к офису, к работе, да, то есть как бы и уже с самого утра нет времени, чтобы делать что-то. They can like take some milk in some like box, milk, black sesame, rice, and And turmeric powder, and wheat and water. And they all can, together, Guru Maharaji, this all things together in one box? yes, they can like put this everything in some like box. Гуру Махарадж говорит, все это мы делаем в какой-то одной емкости, да, то есть, как бы, не знаю, например, какой-то судочек, который закрывается, что там есть? Там есть молоко, вода, черный кунжут, пшеница, белый рис и куркума, порошок куркумы. And they can offer in near some tree, like they have this tree, animal tree, they can offer like this 3 times. Om Sarve Pita Devtabhyo Namaha, Sarve Pita Devtabhyo Namaha, Sarve Pita Devtabhyo Namaha. They also can do, this is a like first very small job. И вот вы можете взять вот этот ваш судочек, когда вы едете на работу, и найти любое дерево, и просто 3 раза вот так через руку, как сейчас Гуру Махарадж показал. Гуру Махарадж, you can show us again this your hand, how do this, like this. Like this is this is my right hand. So we Это will правая offer from this side. И мы, смотрите, вот так через выливается там, где большой палец и указательный. Вот так мы через ладонь в обратную сторону. Вот так, смотрите, наливаем. Вот, наливаем это все, что у нас было. И вот так 3 раза под дерево предлагаем всем нашим питри. Ом сарва био питра дева табио намаха сваха. Или просто намаха. Вот мантра Ом сарва био. This is a like a very small mantra, but if we are doing in our home, so I will chant some special mantra. A special mantra I have for this like tarpana. Это вот
вот эта мантра, которую сейчас Гуру Махарадж сказал, это как бы самая упрощенная мантра, в которой говорится, что я выражаю почтение всем моим предкам, да, а для как бы проделывания более серьезной тарпаны Гуру Махараджи сказал, что вышлет мантру в нашей группе. So, understood how to do this job? Понятно на этом этапе, как мы можем делать эту работу? Anybody have any questions? Есть какие-то еще вопросы? It was some question from one devotee who asked this, for example, here that we already offered for our Pitri, Yes. where we can use. Где мы We have to можем give them использовать вот этот кхир, который мы предложили, где мы можем его использовать и как, каким образом? this key. We can put in our terrace. Этот кхир мы можем поставить на нашу террасу, на улицу. If some birds in our terrace, it is very good. Если прилетят какие-то птички на ваш балкон, на вашу террасу, это было бы очень-очень хорошо. If some birds in your terrace and eat this kheer, it means you understood very well. Your pitris comes to you and they like eat your prasadi. И это будет очень хорошим знаком. Не обязательно это какие-то вороны, это могут быть, говорит, любые птицы, что ваши питри приняли подношение для них. Да? То есть если птички прилетают и съедают этот сладкий рис, это хороший знак, что вы все делаете правильно, да? Что ваши питри довольны вами и вашей работой. А если животные, кошки, собаки? Possible give this kheer to dog or cat? Yes, dog and cat also we can give, but first we have to try for give to birds is a first way. Second, dog and cat. Смотрите, говорит Гуру Махараджи, что первое, кого мы должны покормить, это все-таки как птичек, да, то есть как бы это первое необходимо, поэтому сначала кормим птиц, а потом котов, собак. And Veda is telling, if we offering for our pitris, if they are in like we do pindadan. Okay, we discussing about pindadan is the most important. Yes. Давайте теперь поговорим про пиндаданы, потому что это более важно. Сначала, Ом Шанти, вы хотели еще что-то спросить? Okay, we make some pinda like Мы делаем пинду. Вы знаете, что такое пиндадан, да? Пиндадан это шарик. Bowl is a form of this body. Чтобы вы понимали, это шар это форма этого тела. And we do their puja like we after puja offer this pinda inside the water. Means our pitris we offering inside the water, we giving to this pitris to God, so God protect to our this pitris. И вот как бы символическое значение этих пиндаданов то, что это форма как бы тела. И вот эту форму, этот пиндадан, браманы потом опускают в воду, в священную воду. То есть как бы такое прямое предложение наших питри Богу. То есть они получают Бога. Браманы их как бы направляют к Богу, да, когда они передают эти пиндаданы водам. And second, this pinda as a like a food for like pitris. И второе значение пиндаданов – это как еда, которая наполняет энергию наших питри. Это еда для питри. So Veda is telling, if you are doing pindadan for your pitris, if they are in some Sorry, Guru Maharaj. When somebody called you, we not hearing. Okay.
So if you are 1 minute. Одну минутку, потому что когда кто-то звонит на телефон, вы знаете, что звук сразу же пропадает и, ну, как бы ничего не слышно. Поэтому сейчас пусть Гуру Махарадж выяснит свои моменты. Okay. So if like some person is their animal form, if their like family members offering him some pinda, so they will receive in some animal form as they are as like a cow. So they will receive as like a very good food, as like a milk from their mother. Sorry, not catch this. My dear, like as like your pitris is like some small cow in Мои their питри, in например. this present time, so they will receive that pinda as their mother's milk. Their mother will give him a lot of milk, then he becomes so much heavy. Это как будто, ну, например, говорит, это как пример, Гуру Махарадж говорит, что, например, мои питри – это как вот теленок, да, как бы маленький теленок. Так вот, когда мы предлагаем эти пинды, они получают как будто бы молоко коровы, да, то есть как бы самое ценное, что могут получить, да, в этих состояниях, в этих условиях, то есть насколько это важно. Okay, if your pitris is in paradise, например, если ваши питри, скажем, в раю, so they will receive your pinda as a form of nectar. Some demigods comes to them and like feed them nectar, then they can stay in this paradise long time. Так вот, например, если ваши родственники, если ваши питри находятся в раю, и вы предлагаете им пиндаданы, то они получают нектар. Вот почему было вот это сравнение с теленком и с мамой коровой, которая дает ему молоко. Приходят к этому человеку, к этой душе, что находится в раю, полубоги, и кормят его нектаром. И это будет обозначать, что нахождение в раю еще продлится и продлится, да, то есть как бы, то есть такую милость, такое благо получают родственники, когда они получают от нас пиндаданы. And they got in liberation, they go to like Vishnu Loka, Vaikuntha Loka. So this pinda reached to Lord Vishnu's lotus feet, and all over world like receive a lot of energy from this pinda. Или же они могут получить спасение, скажем. I not understood that now. No. Everything is okay. Now I try to choose right words. Посредством этого пиндадана они также могут обрести освобождение и напрямую пойти в духовный мир, потому что вы знаете, что рай — это планеты материального мира, да? Вот. После рая все равно души должны как бы идти дальше, зарабатывать карму или на эти планеты, или куда-то в другой порядок. То есть получить освобождение с рая очень сложно, да? То есть, как бы, потому что там душа наслаждается. И вот когда мы предлагаем пиндаданы этим душам, которые находятся в раю, говорит Гуру Махарадж, они могут напрямую вернуться к Богу, вернуться на Вайкунтха-локу, вернуться на Вишну-локу, да, то есть как бы это уже духовный мир, откуда нет возвращения, да, то есть там уже жизнь вечная, если душа туда возвращается, если туда попадают наши питри, наши предки. Yes. Yes, my dear. So, for demigods, we use swaha in the fire. Remember swaha, swaha. Вы помните, что когда мы делаем ягью, мы постоянно для деватов, для полубогов используем вот это сваха, сваха, сваха. But for demigods, we use swaha. For pitris, we use sudha, sudha, sudha.
А вот для Питри мы используем судха, судха, суда. Swaha serve two demigods, Sudha serve two Pitris. И вот это есть тоже божества, и сваха, и судха. Так вот, сваха служит полубогам, а судха служит именно Питри. So you understood well, Pindadan, Tarpana, Pitridosha, and Pitrapaksh. Сейчас мы уже Have с вами some doubt? разобрали вот эти 4 понятия, да, что такое Питри Пакша, что такое Питри Доша, что такое Тарпана и что такое Пиндадан. Okay. So I will show, we also is preparing for our, like in our place for И вот Pitri сейчас Гуру I'll Махарадж show you how we will organize this everything я покажу, как сейчас в ашраме and what will we do. ведутся подготовление к началу Питри Пакши с завтрашнего дня и покажу, как это делается. This is our altar. You know Это very well. наш алтарь, это вы знаете очень хорошо. Yes, and I show you this. И вот я вам покажу все приготовления. This is as like a Panchanga Peeth. Панчамати. Yeah, this one is like Ganesha and Gauri. Ганеша с Гаури, это символически так вот изображено. And this one is Mother Lakshmi. Это вот мать Лакшми. Yes. And this one is like Panch Omkar, Gayatri, Lakshmi, Saraswati, Govardhan, Лакшми, Сарасвати, Гавардан. Brahma, Vishnu, Mahesh. Брахма, Вишну и Шива, Махешвар. And Varun Dev also, you can see here. И вот смотрите, здесь Варуна Дев. And this one is Soras Matrika, like 16 Divine Mother. И вот здесь 16 форм Божественной Матери. And this is like a as form of all demigods, like main Pradhan Peeth, like 33 millions God. И вот это 33 миллиона всех полубогов, которых существует, вот как бы полностью вот это символизирует их, все полубоги. This is a Vasuki snack, special we make for this, for like Kalsar Padosha. Это очень благоприятно для тех, у кого Каласар Падоша, какое-то негативное влияние Раху Кету. This one is a Sapta Chiranjeevi who always have in this world, they never left this world. И вот это 7 личностей, которые всегда живут, все юги, полностью всю кальпу, то есть те, вы помните, Гуру Махарадж нам рассказывал. This one is 12 Param Bhagavat, is like a divine devotees, divine God's devotee. Это почтение 12 великих преданных, like Hanuman, Vibhishana, как Хануман, Бибишара. Like this, yeah. And this one is Sad Purana Acharya, means 6 Acharya, like Vedavyas, Ачарьи великих, как Ведавьяс. who like Acharya of this Veda. То есть учителями вед, великие учителя, ачарьи. Like we also have to make like this for our Pitris, yeah, in one big bowl, like this, is like a form, yeah. Это тоже то, что Гуру Махарадж говорил, как мы могли делать это, в какой-то емкости все наших питри, да, то есть как бы как рис собрать, да, вот это тоже как форма, чтобы вы понимали, что просто насыпать рис, и символически мы это принимаем. This one is a vastu. Это васту. Vastu. Домашняя васту.
Yes. Okay. So, and we have this another one, И вот здесь, с другой стороны, говорит Гуру Махарадж, у нас like 64 Divine Mother. 64 Божественной Матери формы. This 64 Divine Mother is many planets, like some planets from Snakes planets, Varuna Loka, Garun Loka, Paradise, and many planets. И вот эти 64 формы Божественной Матери с разных уровней лок, с разных уровней планет, да, то есть как бы есть планеты Змеев, например, есть планеты Варуна, Лока, как Нага Лока, да, то есть как бы змеиная Лока и так дальше, то есть на каждой из них есть форма Божественной Матери, и вот 64 формы вот здесь символически представлены. This one is a 9 planets, Здесь мы видим 9 планет, like Sun, Moon, Shani, Rahu, Ketu, and everything. Солнце, Луна, Шани, Кету, Раху. Мгм. And this one is 12-hour horoscope. А здесь 12 знаков нашего гороскопа. Ой, изображено, смотрите, в северном стиле. Джай. Мгм. So we make this everything and we will do their puja until this 15 days. И вот This all- начиная с завтрашнего дня, с 21 сентября по 6 октября, Гуру Махараджи говорит, что мы будем делать здесь пуджи для всех вот этих деватов, всех этих богов, всю Питри Пакшу, да, все 15 дней. So we also can like do our puja in our house as make some like a form of special for Pitris and we can do their puja. И вот мы можем дома тоже сделать вот эту форму, символическую форму всех наших питри, как сказал Гуру Махарадж, в тарелочке вот этот рис, и для этих питри делать пуджу. So anybody have any questions, please? Есть какие-то вопросы, пожалуйста? Я хотела спросить, на какую сторону света нужно, или перед алтарем это все садится, когда фотографии ставишь, начинаешь пуджу. На какую сторону света это важно или нет? Направляться. Guru Maharaji, question like this. It's important that what side of like direction we need to do this. In East, south. west, it doesn't South, matter. south. No, south. South, yes, на юг. South is a west, but you can do in anywhere. Спасибо Ну, большое. на самом-то деле, видите, второе дополнение Гуру Махараджа, он говорит, можете делать где угодно. На самом-то деле Гуру Махарадж всегда повторяет, что Господь везде. И вот эти вот наши вопросы ума, да, то есть куда садиться, куда фитилек направлять, чего-то там еще, он не очень любит, потому что, понимаете, ну, даже если мы садимся вокруг жертвенного костра, когда мы делаем ягью, например, то вы будете сидеть все равно по кругу, понимаете, ну, например, да, если ягью делать, и все спрашивают, как, куда садиться, да будет по кругу, если вы сидели вокруг огня. Вот. То же самое и здесь. Он говорит, направление, например, южное, но вы можете использовать любое направление, и это будет принято, потому что Бог есть везде, да, то есть как бы если вы чуть выше подниметесь, чем следование каким-то техническим моментам, а будете идти от сердца, из любви, выходить из бхакти, да, то есть как бы то и ваши питри, и Господь всегда примет ваше служение, да, то есть как бы знание это хорошо, но над знаниями всегда стоит любовь, всегда стоит бхакти. Угу. Спасибо. Спасибо. Okay. А Someone else? можно еще? Да, говорите. Я хотела спросить Гуру Махараджа еще по кхир. Мы его варим каждый день и весь предлагаем птицам, да? То есть можно, например, по пути в парке там оставить где-то в какой-то там в чашечке, в плошке. Guru Maharaji, Lavanga Mataji asking, when we prepare in this kheer for our Pitri, we can, for example, after offered to Pitri, give this kheer to some birds or animal in park, for example, possible?
Yes. Anywhere we can give anywhere. Вы можете это использовать где угодно. Хоть в парке, хоть по дороге, хоть где, да, сказал везде Гуру Махараджи. Мгм. My dear, when we will offer for our Pitris, so Спасибо. actually they have like they comes to us as like a air form. Yeah, we cannot see them, and they will eat it, and this part will left, and this part we can give to anyone, but we cannot eat. Our family members cannot eat. Yeah, only Ну, animals can eat. Вот эту пищу, которая предлагается Питри, она не предлагается членам семьи. То есть это не так, как мы обычно используем, да, просад. Мы предлагаем ее животным, да, то есть то, что Кхир, например, да, использовали в предложением Питри, мы должны скормить животным. И Гуру Махарадж повторил сейчас, что вы же поймите, что Питри находится в таком состоянии, что это как воздух, да, то есть как бы это как дух, да, который может быть одновременно в разных местах, например, да, то есть может как бы использовать, ну как, очень много возможностей, поэтому не то, что там одно место, мы вот здесь будем кормить наших Питри, например, на веранде или на балконе, как сказал Гуру Махарадж, конечно, везде можно использовать, и они обязательно примут наши подношения. А храмовый просад мы можем предлагать в Питере? Не поняла, что? Храмовый просад, храмовый кхир мы можем в Питере предлагать? Guru Maharaji, but if we have prasad from temple, like prasad from deities in temple, we can this kheer offer like for our Pitri? Yes, it is very good, million times good. Это миллион раз хорошо, говорит Гуру Махарадж, когда есть храмовый прасад, и потом этот храмовый прасад предлагается Питри. We can do like this. First, we can offer to God, then offer Pitris. Yes. Можно даже делать так, предлагать сначала Богу, потом предлагаем Питри. Because Pitri also receive like prasadam from God. It is very good. Потому что это сразу же становится просадом Божьим, да, то есть как бы милостью Бога, и потом это идет нашим Питри. Someone else? А можно еще вопрос, пожалуйста? Говорите. Да, Гуру Махараджи, у меня вопрос. Мы ставим и фотографии предков, и еще в тарелочке рис как символические предков, то есть и то, и другое. Ну да. Да, ну потому что у вас нет всех фотографий, и как бы вы не знаете, кто были ваши Питри во всех ваших генерациях, во всех ваших поколениях. Поэтому как бы чтобы всех как бы охватить, да, никого не обидеть. Поэтому вот видите, даже как браманы готовят вот эти пуджи, видите, они ну, символически как бы обозначают вот это. И идет поклонение, да, то есть идет какое-то служение этому. And now Lakshmi Baibhava Mataji asking that we need, for example, put this photo of our relatives and also this like rice in some plate for all our Pitri. I told yes, because we don't know about everyone our Pitri. Means that we can offend somebody, yes, but we do this rice for all our Pitri. Actually, this is a picture. It's like any symbol. Symbol is like I know this, but this is like so many thousand. I doesn't know this, yeah. Да, but they are our на Pitris. картинка это тоже One picture is here and a lot of here. We offering for all. Но на картинке это будет одно изображение, скажем, там, не знаю, ну, нашей бабушки, допустим, да, а тут, говорит, много миллионов наших Питри, вот именно вот этих рисинков, потому что, ну, вы представляете, что мы, например, жили вот миллионы жизней, ну, как бы осознайте это, миллионы жизней. Конечно же, наших Питри мы не можем ни вспомнить, ни знать, ни представить, ни даже догадываться, кто были нашими родственниками. И для того, чтобы никого не забыть, для того, чтобы никого не оскорбить, для того, чтобы
всех вспомнить, да, и всем сделать служение, мы делаем вот этот вот рис в какой-то емкости, в какой-то тарелочке. А его каждый день нужно менять, да? Скажите, пожалуйста, Не-не-не, вот ну где ж, рис. ну вы видели когда-нибудь, Один что... раз, да? Конечно, вы же видели, когда вот делается один раз на все 15 дней, например, нашего служения вот в храме, то есть никто ж каждый раз не сметает и по-новому не делает, наоборот, это набирается силы, да, когда вы каждый раз вот подносите, это в конце уже надо спросить, куда этот рис и куда, что сделать в конце Питри Пакши. When we have like end of our Питри Пакша, this rice that was like... All guys go in some river. Весь рис тогда идет в воду, Мгм. То есть рис как, вы же помните тоже, Гуру Махарадж все сметает в конце, то есть это тоже идет как завершающий этап любого ритуала, это очень важно. То есть в ведической традиции каждый ритуал должен иметь начало и должен иметь конец. То есть нет таких And ритуалов, что они не people заканчиваются. have, Поэтому мы сгребаем все и в воду, в реку. Да. in last day, people can make like 16 pinda and do some puja and offer this 16 pinda also inside the water. И вот в день новолуния, которое специальное новолуние, да, то есть которое символизирует вот эти всех питри, 16 желательно pinda for сделать 16 days. 16, sorry? 16 pinda for 16 days. Да, и вот этих 16 пиндаданов мы должны предложить в воду. Вы понимаете, как бы смысл вообще пиндаданов? То есть пиндадан и почитание нашего умершего родственника мы должны делать в день его ухода, в день его смерти. Да? Как день смерти это не, например, ну вот, скажем, не 4 марта, как там мой отец ушел, да? А это титхи, это лунный день. Поэтому у нас есть 16. Это новолуние и полнолуние. И вот эти вот лунные дни, которые идут первый после новолуния, первый после полнолуния, второй после новолуния, второй после полнолуния, третий и так дальше. То есть 16 пиндами мы закрываем весь временной отрезок, когда уходили наши родственники. То есть они обязательно уходили в какой из этих дней, да, то есть как бы в полнолуние, в новолуние или в какой-то лунный день после вот этого полнолуния и новолуния, первый, второй, третий и так дальше. Всего 16 получается. Поэтому 16 пиндаданов готовится для того, чтобы никого не упустить из нашего рода, да, то есть как бы наших предков Питри, кто когда умирал и в какой день они уходили. Угу. So, okay, if you can join this 15 days yagya, it also is a very good. Если вы можете присоединиться к нам на 15 дней вот всех ритуалов и яги, это было тоже очень хорошо. And my dear, like it is a very good sadhana. Like somebody wants to like do this Pitri Paksha, is a like very, very, very great sadhana for our Pitris. And we can receive a lot of energy and so many like our all, I hope their all desire comes true. After this Pitri Paksha, who will do this sadhana? И, мои дорогие, говорит Гуру Махарадж, на самом-то деле это очень мощная, очень большая садхана. Делать Питри Пакшу. И кто будет это делать, вы увидите, сколько энергии и всего вы получите, и исполнение всех ваших желаний. Но who like starting this sadhana, so beginning this 15-16 days, they have to follow like a brahmacharya. Но вы должны понимать, мои дорогие, кто собирается это делать, вы должны делать это в соответствии со стандартами. А стандарты такие, что все эти 15-16 дней вы должны жить жизнью брахмачари. Yes, we like have to like this like 15-16 days stop their like any kinds of sexual relationship
Мы должны на эти 15-16 дней этого периода остановить любые наши сексуальные связи, будь то даже в браке, ну не будь то, а вы понимаете, что все, не знаю, преданные, они только это могут делать в браке, но здесь есть запрет и на это в течение этого времени, то есть мы это не делаем. If we will follow this, like according the Vedic rules, so after this 15 days, really we can receive a lot of many like presents from our Pitris. They will give us a lot of things. И вот если мы действительно будем следовать этому, да, то есть таким вот строгим аскезам и выполнять эту садану правильно, мы получим очень много благословений и очень много энергии от наших питри. Вы же поймите, сила рода — это могущественная сила. Это та сила, которая питает всех и вся в этой жизни. Мы всегда произошли из нашего рода, мы оттуда выросли, мы оттуда вышли, да, то есть это то, что держит нас, поэтому это очень сильно. As like an example, some people is suffering from many years in some place, and suddenly he like got so many things, so he will be so much happy, and then they will be so much happy, they will give you a lot of present, and they will got another planets. Like hell to paradise. So И вы how можете much себе happy представить, will be? вы можете представить, насколько великими дарами могут одарить нас наши питри, говорит Гуру Махарадж. Например, эти души страдают в течение сотни тысяч лет, да, то есть как бы длительного периода. И тут вы делаете для них благо, вы их освобождаете. Они идут из ада, идут в рай или поднимаются, может быть, на духовные планеты. Сколько даров и сколько благословений они могут дать вам в ответ, в знак благодарности. Это очень сильно. My dear, from our this small job, you cannot imagine how much like our Pitris can receive so many things, you know. Вы даже не можете представить, мои дорогие, что вот от этой нашей духовной практики как много могут получить ваши предки. So I hope everybody understood everything very well. If anybody have any question, they can ask me. I can answer them. Давайте, если у кого-то есть какие-то вопросы, вы можете тоже задавать. In this period, Guru Maharaji, we need to be very much carefully to everyone and to all living being. Yes, because scriptures talking that this soul of our Pitri come to us, and also some like demigods can come to us in another form. For example, as like some creature, as like some like mosque and mouse, and we need to do ahimsa to everyone living being. It is very important. Yes, it's very important. This time is very good for everyone. Yeah. Это время очень Actually, хорошее для всех. one day everyone have to left their body. Even they are rich, poor, they have position, they have not position, they are beggar. Everybody will left one day their body. We also become some like another form. И вы знаете, что это случится с каждым, то есть мы должны, каждый из нас, покинуть наше тело, да, и в какую форму мы перейдем, тоже неизвестно. Но говорится в священных писаниях, что в Питри-Пакшу не только души спускаются на наш план, да, вот наших Питри, но и боги-полубоги могут являться в каких-то других формах. Поэтому принцип ахимсы, ненасилия должен быть строжайше. То есть никаких тараканов, никаких, не знаю, там, муравьев, не знаю, там мышей, каких-то мелких чего-то там насекомых мы не должны уничтожать, потому что это могут явиться сами боги в такой форме или вот души предков. Говорится, что строжайше необходимо всех живых существ, проявляя нашу заботу, да, то есть как бы наше сострадание и не насилие к ним. When I was child in this Pitri Paksha time, when I go out from my house, so my grandmother always told me, don't go outside alone.
because in this Pitri Paksha time, like a lot of souls are rounding everywhere. Actually, in this time, they are independent. Independent, like walking everywhere. A lot of like souls. They not live, got liberation. И много душ, которые не получили освобождение, да, они могут It's like a ghost. как именно, ну, как привидение, да, то есть как бы в виде всяких духов они могут находиться, поэтому тоже, говорит, в моем детстве бабушка говорила, что типа никуда не ходи, потому что это время тоже, ну, как бы такое особенное время, да, когда ну, мы можем подвержены быть какой-то и негативной энергии, потому что этого всего очень много сейчас будет на Земле. Поэтому этот период не подходит ни для каких начинаний, ни для каких других целей, как только для почитания предков. And Guru Maharaji, when you know that like majority of our devotees, women, and fair Women's Day. In Women's Day, not possible do Tarpana, Pindadan, and all this service or possible. Actually, Women's Day they should not do. Да, вы знаете, что любое служение Actually, напрямую they can take some help. Like they have their family, some children. They can help from children. They can help from another woman, their mother, sister, brother, like this. Yeah. У вас есть They кто-то в can do this семье, job from another one. кого вы можете попросить на этих ваши несколько дней, когда у нас идут женские дела, чтобы вас подменили, говорит Гуру Махарадж, и сделали подношение. Это все, например, или дети в семье, или ваша мама, или кто-то другой, кто живет в семье. Or maybe we can take some help from our friends also. Или, например, попросить даже какой-то помощи у наших друзей. Да. And someone else. Есть еще какие-то вопросы? Okay. Хорошо, My тогда dear, who has somebody have any questions, so they can write me. I can answer them. Yeah. Shri Sitaram. мы будем отпускать нашего Гуру Махараджа, потому что ему необходимо продолжать его служение в храме, в ашраме. Если у вас есть вопросы, пишите, пожалуйста, в группу, говорит Гуру Махарадж. Шри Ситарам.